Здравствуйте, друзья! Дмитрий снова вас приветствует. Сегодня я хотел бы поговорить на такую тему, почему все-таки заниматься ремонтом стиральных машин это выгодно. Мы знаем, что окончательная цена, которую продавец или какой-то тот, кто оказывает услуги, она складывается из двух частей. Это себестоимость плюс прибыль. То есть то, что вы вкладываете в свою услугу или в свой товар, какие деньги, и плюс ту прибыль, которую вы хотите получить, да, какая-то накрутка. Вот. Если мы говорим о бизнесе по ремонту стиральных машин, то здесь получается так, что прибыль на самом деле вот чистая, она приличная. Вот давайте возьмем пример. Допустим, вы меняете сливной насос или помпу, да? Вот, то есть вы должны, окончательная цена ремонта будет складываться из той цены, которую вы заплатили за эту помпу, плюс ваша работа, как вы оцениваете свою работу. Но в принципе, как бы, да, работа это труд, вот, но вы в результате всего лишь тратите деньги на помпу. То есть вы ни на что другое не тратитесь, только на одну помпу. Вот. И теперь смотрите, значит, в среднем сколько берут мастера за смену помпы? Там самая маленькая, может быть, от 1500 до там 3000, да. То есть, это те, кто сильно там дерут, 3-3,5, может быть, да, тысячи. Сам труд по замене помпы, он, не скажу, что он тяжелый, он вообще простой. Там одной отверткой 2-3 болтика откручиваешь, и потом уже с самой помпы там 3 болтика, или просто нужно повернуть в нужном направлении, если она на защелках. Вот. Сама помпа вот на винтах, она стоит, вот я ее беру, допустим, за 330 рублей, да? И, допустим, я возьму 2500. То есть, представляете, что получается? 2170 рублей, да? 2170 рублей я могу положить себе в карман. Вот. А представьте, если у меня, это просто вот в день одна заявка. А ведь у меня же не одна заявка, у меня может быть и 3-4 заявки в день, да? Вот. Или, допустим, вот я покупаю тен за 190 рублей, да? Пусть 200, да, рублей. А беру за его замену где-то 1500, может быть 1700, да. Вот представьте, если 1700 беру, 1500 я ложу себе в карман. Допустим, я заменил помпу, да, заменил сливной насос, это больше 3000 у меня в кармане. Вот, почти 4, да, 4 там 600, да, с чем-то, примерно. Вот. Просто за один день, за 2 заявки я зарабатываю вот такие деньги. Вот. Наверное, может быть, немногие люди могут похвастаться тем, что они могут в день столько заработать, да. Кто-то 1000, кто-то, может быть, 1500. Вот, в среднем по городу там вашем. Вот, конечно, это если там не Москва, не Санкт-Петербург. Вот, но в основном вот в каких-то таких городах, в провинции, такие зарплаты, они, в общем-то, небольшие. Вот, а я могу зарабатывать так, да.
Если у меня там в день 3-4 заявки, я могу и 5000, и 6 заработать, да, 8 у меня бывает тысяч. Вот, то есть у меня есть видео, где не видео, файл просто, где я описываю один день из жизни мастера, да, мой личный день. И там все расписано, да, как и что и сколько я зарабатываю. Вот, поэтому это действительно выгодный бизнес. Вот, вы будете получать реально больше, чем тратить в несколько раз. Вот, просто нужно найти именно таких поставщиков, и я могу вам подсказать, где они есть, кто они, на каких сайтах, вот, где можно покупать подешевле запчасти, потом свою прибыль туда ставить, да, за работу брать и зарабатывать на этом деньги. Поэтому приглашаю вас заниматься этим. Я могу научить, и у вас будет это получаться, вы будете зарабатывать.